Коми завершается приемка объектов по программе формирования комфортной городской среды. В этом году в городах и районах республики планировали построить и обновить 50 дворов и 72 общественные территории. Спустя неделю в Сыктывкаре официально откроется Беличий парк. Сейчас подрядчики наводят последний марафет, но гости красоту нового парка уже оценили. Подробности у Алексея Корчмы. Беличий парк по площади чуть больше Кировского. На 10 гектарах соснового леса 2 детские площадки, спортивная и концертная. Пешеходные дорожки закольцованы. Прогуляться с детьми, подышать чистым воздухом и покормить белочек с руки приезжают люди даже из других районов города. Мы живем на Октябрьском проспекте, у нас, к сожалению, там площадок нет, и приезжаем сюда гулять. Возможность близко приехать, насладиться природой и новой площадкой. Очень красиво, очень здорово придумали. Белочек покормили, дочь в восторге. Ну, побольше бы таких мест в нашем городе. Все-таки где-то что-то делают. Но очень много территорий, которые еще ничего вообще не сделано. Болото стоит и горка в это болото. Вот это вот, конечно, надо что-то делать с этим. Строительство Беличьего парка обошлось 59 миллионов рублей. Для такого проекта это еще по-божески, уверен главный архитектор Сыктывкара Владимир Рунг. На стадии разработки учитывали мнение горожан. Многие тогда переживали, что сосновый лес вырубят. Очень хотели сохранить лесной массив. Поэтому мы, конечно, это все учли. Лесной массив, как вы видите, практически полностью сохранен. Вырубка проводилась только где мы пробивали новые дорожки, ну и где очищали, естественно, территорию для площадок. Ну, даже площадки мы рассматривали на таких местах, где уже были такие опушки, да, где леса, в принципе, был немножко. Последние штрихи: через неделю парк будет полностью готов. Член правительства Коми Наталья Хозяинова инспектирует объекты и, кажется, довольна результатом. Для безопасности и против вандалов здесь установят камеры наблюдения. Их интегрируют в систему «Безопасный город». Затраты на обслуживание парка возьмет городской бюджет. Новый сквер в Сыктывкарском микрорайоне Лесозавод уже готов. Ранее территория возле спортивно-культурного центра по улице Школьная прошла через рейтинговое голосование в рамках программы формирования комфортной городской среды. В целом по Коми работы по благоустройству дворов и общественных пространств на стадии завершения. 75% работ уже сделано, приняты и оплачены. Осталось 25%, идет приемка работ. Где-то недостатки исправляют, где-то не принимаются работы. Есть и такие муниципалитеты. Я вчера была в Усинске, мы смотрели один из проектов, это фонтан рядом с центральной площадью города. К сожалению, подрядчик поставил, во-первых, насосы, не соответствующие требованиям, во-вторых, очень плохо уложили плитку. Поэтому есть дефекты, и мы вчера как раз с мэром Усинска обсуждали этот вопрос, такие работы не принимать. Проблемы есть в Печоре и Инте, где подрядчики стали фигурантами уголовных дел. По остальным муниципалитетам до конца сезона еще есть время исправить недочеты. Всего в этом году в регионе планировали отремонтировать 50 дворов и 72 общественных пространства на общую сумму 545 миллионов рублей. Планы на следующий год скромнее, но это общая тенденция по стране. Мы уже заявились примерно 62 общественные 50 дворов территории. Ждем согласования от Минстроя Российской Федерации. На следующий год пока по планам нам должны выделить с федерального бюджета порядка 170 миллионов. Нацпроект формирования комфортной городской среды реализуется по поручению Владимира Путина. Улучшение качества жизни россиян – один из важнейших приоритетов. Об этом говорил президент, комментируя промежуточные результаты нацпроекта. Причем создавать такой комфорт необходимо не только в крупных центрах, на всей территории России. У регионов должно быть больше стимулов для изменений. Алексей Корчма, Алексей Паршуков, телеканал Юрган.